Всем доброе утро, добрый день. Продолжаем изучение основ сбалансированного питания. Наша онлайн-группа поддержки. Всех рада видеть. Нас немного, но мы в тельняшках, как говорится, да? Сегодня я спикер этой прекрасной темы. Тема на самом деле очень актуальна. Думаю, что даже более актуальна для всех нас присутствующих, потому что сегодня мы поговорим о сбалансированном питании для здоровья сердца и сосудов. Представлюсь, меня зовут Ольга Абрамова. Мой результат вы увидите после окончания нашей темы. Значит, я из города Иваново, и сегодня буду вести эту прекрасную тему. На самом деле, тема актуальна для каждого практически здесь из нас, потому что тема сердечно-сосудистых заболеваний на сегодняшний день – это убийцы номер один в мире. Это самые частые причины ухода из жизни людей из-за неправильного питания. И практически нет ни одной семьи, в которой не было бы людей, страдающими такими заболеваниями, как сердечно-сосудистыми. И мы поговорим сегодня с вами о том, как же нам с вами подпитать нашу сердечно-сосудистую систему. И также поговорим о том, что состояние нашего, вашего сердца и сосудов напрямую и тесно связано с качеством питания, которым мы пользуемся, да, которое присутствует в нашем рационе. И часто, когда люди приходят на тестирование состава тела, значит, они проходят тестирование, встают на анализатор, как многие из вас здесь тоже, значит, вставали на прибор состава тела, и мы начинаем разбирать их показатели с анализатора. И я говорю, значит, что причиной вашего избыточного веса и проблем с самочувствием на 85% зависит от того, чем и как вы питаетесь. Ну и тут же люди начинают говорить, ну как же так? Причем тут вообще питание? Вы, может быть, тоже слышали такое, да? Может быть, вам также говорили, да при чем тут питание? Я питаюсь правильно. А вот при том питание, что это напрямую связано с сердцем, это напрямую связано, качество питания напрямую связано с нашим самочувствием. Жирная пища и насыщенные жиры, рафинированные углеводы, избыток холестерина в пище, канцерогены, консерванты, дефицит кальция, магния, хрома, цинка, йода и недостаток клетчатки и избыток сахара в нашем рационе негативно влияют на состояние нашей, вашей сердечно-сосудистой системы. И сердечно-сосудистой системы мы сейчас в данном случае говорим про людей, которые, значит, к нам приходят на тестирование, да? Нехватка витаминов, антиоксидантов в нашем рационе, такие витамины, антиоксиданты, как А, Е, С, П, отсутствие их негативно сказывается на нашей сердечно-сосудистой системе и в целом нашего сердца. Когда люди кушают много углеводов, то разрастается на их сердце внутренний жир. И получается, что происходит сдавливание в жировой подушке, значит, наше сердце сдавливается, да, и для того, чтобы ему прокачивать кровь по всем сосудам, нужно увеличиться в размере. И на самом деле от этого страдает сердце и сосуды, и это ведет к различным заболеваниям. Что же происходит с сосудами в этом случае? Когда сосуды забиты жиром, во-первых, начинает... углеводы – это что такое? Это избыточное употребление сахара, да? И когда появляется огромное количество сахара в крови, то это царапает сосуды и тем самым делает их шероховатыми. Люди употребляют, как я уже сказала, много углеводов, но недостаточно ту пищу, которая богата правильными жирами. Как раз они употребляют ту пищу, которая богата насыщенными жирами, богата холестерином, сахарами, и в этом случае страдают клетки на наших органах.
и они начинают превращаться в такие бляшки, да, атеросклеротические. Вы, может быть, слышали, да, это атеросклеротические бляшки, о которых говорят. Еще если к этим клеткам прикрепляются тромбоциты, к бляшкам прикрепляются тромбоциты, то от этого образуется тромб. И если такие тромбы образуются в головном мозге, то это называется инсультом. А если закупорка сосудов происходит в артерии сердца, то получается, что это называется инфарктом. Конечно же, все причины связаны напрямую с питанием. И зная проблемы, почему все это случается, можно, конечно, разобраться с этим и на начальном этапе, может быть, развития той или иной проблемы в организме, решить эту проблему. Какие же продукты являются ценными для нашей сердечно-сосудистой системы? Конечно же, это фрукты, овощи, рыба, молочные продукты нежирные. Но то, что мы видим на полках в наших магазинах, особенно сейчас, да, особенно последние годы, зачастую, конечно же, в этих продуктах содержится мало полезных веществ, и они все перенасыщены химическими добавками, да, потому что жизнь такая настала. Пришло то время, когда, к сожалению, продукты не натуральные. Конечно же, переизбыток консервантов этих продуктов, улучшителей вкуса, усилителей вкуса, и все это накапливается в нашем теле и приводит к различным сбоям систем организма и появлению проблем с самочувствием. Нужно именно сегодня начать заботиться о своем сердце, именно прямо сейчас, не откладывая это в долгий ящик, потому что наша жизнь дорога. Ученые считают, что заботиться о сердце и сердечно-сосудистой системе нужно в любом возрасте, но лучше начинать это делать не позднее 30 лет. Но, в принципе, в каком бы возрасте мы с вами не начали это делать, это в любом случае окажет положительное воздействие на наше сердце и сосуды. Очень часто с возрастом, когда люди имеют высокий уровень холестерина, проблемы с самочувствием, начинают задумываться и искать какое-то лечение. Понятно, что лечение обязательно нужно, да, и любой врач назначит лечение, но первое, что врач, конечно же, рекомендует, это поменять питание, о том, что нужно исключить из рациона, добавить в рацион, как его обогатить, для того, чтобы помочь своему сердцу и сосудам. Обязательно нам с вами нужно пересмотреть свои привычки питания и образ жизни, для того, чтобы контролировать уровень холестерина в крови. Наш организм получает слишком много насыщенных жиров с пищей животного происхождения. И это может привести к повышению уровня плохого холестерина в крови. А плохой холестерин способствует формированию атеросклеротических бляшек, что может привести к фиксации тромбоцитов на стенках артерий и, как следствие, не лучшим образом сказаться на состоянии наших сосудов. А хороший холестерин помогает, наоборот, уменьшить уровень плохого холестерина и благотворно влияет на стенки сосудов. Сбалансированное питание поможет контролировать вам уровень плохого холестерина, увеличивая долю хорошего холестерина в рационе. Итак, давайте тезисно разберем, какие же должны быть соблюдены правила сбалансированного питания для здоровья сердца. Питайтесь здоровой пищей, уменьшите поступление холестерина, ограничив жирную пищу. Уберите плохой, вредный жир из рациона, добавьте хороший, омега-3. Увеличьте потребление клетчатки, добавьте в рацион больше свежих овощей и фруктов. Уберите из рациона простые углеводы, сахара, они царапают наши сосуды, тем самым вызывая быстрое образование Зависла, Оль. бляшек. Обязательно соблюдайте питьевой режим, выпивайте по меньшей мере 6-8 стаканов воды. Ну, лучше, конечно, чтобы воду вам рассчитал, потребление воды рассчитал консультант по питанию. Упражняйте мышцы, это поможет кровообращению, поддержанию формы и улучшению настроения. Есть специальная кардионагрузка для сердца, которая помогает его тренировать.
Уменьшите потребление соли, не перебарщивайте соль во время приготовления пищи и всегда пробуйте пищу, прежде чем ее досолить. Бросьте курить. Это вообще не обсуждается. Это и так понятно, что нужно отказаться от этой вредной привычки, но если вы пока не можете этого сделать, то, по крайней мере, постарайтесь сократить количество выкуренных сигарет. Включите в рацион полезные жиры, такие как жирные кислоты омега-3, о которых я уже говорила. Они помогают укрепить эластическую стенку наших сосудов, они благотворно влияют на стенки наших сосудов. Поэтому не значит, что нельзя кушать жир. Нужно просто поменять плохой жир на хороший. Тем самым поменяются ваши привычки в питании. Риск развития сердечно-сосудистых заболеваний снижается, если человек перестает есть много жирной пищи. Например, сливочное масло, сало, фастфуд. Однако это происходит только тогда, когда жирные продукты правильно заменяются в рационе на более полезные. То есть, что нужно сделать? Не голодать и не есть вообще жир, а просто заменить один жир на один нехороший жир на более полезный жир. И наблюдается вот иногда такая бывает картина, да, когда человек, допустим, на анализаторе видит, что у него переизбыток жира в рационе, да, но не все же понимают, что нужно просто заменить плохой жир на хороший. Он просто вообще убирает весь жир из своего рациона. Но на самом деле жир, он нам нужен. Жир нужен, но жир нужен, конечно же, правильный, да. Нам важно употребление правильных жиров, полиненасыщенных кислот омега-3, которые содержатся в рыбе, различных пищевых добавках на основе рыбы. А от трансжира, который содержится в животных жирах, вот от него, конечно же, и нужно отказываться. Если, значит, что происходит, когда человек слышит, что показатели жировой массы его переизбыточны, что же он делает? Ну, как я уже сказала, он отказывается от жира. Но это самая главная ошибка, потому что тем самым что появляется? Значит, поделюсь тут своей историей. Значит, у нас какое-то время, ну и сейчас не было нашей добавки омега-3 Herbalife Line Max. И, значит, мы особо все в ней остро нуждались, но заменять ее ничем не хочется, ждем, когда она, конечно же, поступит. И вот что я лично заметила, да, я заметила, что, ну, сравнение, у нас все познается в сравнении, я заметила, что у меня стала кожа сохнуть. Значит, что я еще стала замечать, что у меня вроде зрение налаживаться стало, да, улучшаться, но от нехватки вот этой добавки я уже стала замечать, что оно у меня немножечко ухудшается. То есть нехватка омега-3 в нашем рационе сказывается на сухости кожи, на проблем со зрением, иммунитет снижается. Ну вот это лично я заметила, да, поэтому какие признаки недостатка омега-3? Видите на этом слайде: сухость кожи, как я сказала, это я лично про себя заметила, мышечная слабость, пониженная трудоспособность, сухость глаз, снижение остроты зрения, снижение иммунитета, развитие депрессии. Поэтому надо добавить в рацион, ну, помимо добавок, какой-то полезный жир омега-3. Ну, надеемся, что скоро поступит наша добавка, и мы будем ей, конечно же, пользоваться, да, обязательно. Ну, а пока ее нет, давайте рассмотрим, где содержится омега-3 в продуктах, в каких продуктах самое большое содержание омега-3. Ну, конечно же, в морской рыбе и в морепродуктах. Но я не знаю, где вы проживаете в данном случае, те люди, которые сейчас находятся в комнате. Мы из Иваново, и так случилось, что в Иванове нет морской рыбы, поэтому она к нам привозится уже замороженная и даже размороженная несколько раз. А с каждой заморозкой и разморозкой теряется полезность продукта на 10%. И насколько мы можем надеяться, остались ли там полезные какие-то жирные кислоты, мы можем только догадываться, да?
Но рыба, конечно же, должна присутствовать в нашем рационе, любая, потому что, тем не менее, в ней содержится омега-3. Омега-3 содержится также в орехах, но орехи, опять же, да, орехи – это хорошо, омега-3, но все знаете, что они очень калорийны, и для тех, кто на программе снижения веса, это может быть не очень такой продукт для использования, но если всего по чуть-чуть, конечно же, может быть и не навредит, поэтому все должно идти, использоваться в меру, да. В каких зерновых культурах, в овощах, фруктах, растительные масла, но огромное количество, конечно же, это рыба. Поэтому будем, значит, использовать рыбу, да, несмотря на то, что она у нас, мы не живем не там, где море. Но хочется все-таки поговорить об этой добавке, о которой я уже начала говорить, Herbalife Line Max. Это потрясающая добавка, от которой я лично вижу прекрасные результаты и со своей кожей, и со своим зрением. И память, конечно же, улучшается, да, в ней содержатся полезные жирные кислоты омега-3 в капсулах. 30 штук, 2 блистера по 15 штук. Добавки хватает на месяц, если использовать ее один раз в день для профилактики. Любая добавка используется для профилактики, чтобы поддержать наше самочувствие. Да? Ну, а если все-таки недостаток омега-3 в нашем организме остро ощущается, то с консультантом можно проконсультироваться и поговорить об индивидуальном использовании конкретно вами этой добавки. Она обладает высокими концентрациями жирных кислот омега-3, в составе обладают 5 ключевых свойствами, содержит эфирные масла тимьяна, перечной мяты, которая освежает вкус, прекрасная на вкус добавка, не вызывает послевкусия, не чувствуется, вот как раньше, я помню, давали нам в садике, вот почему-то у меня осталось вот это в памяти, что ну, не очень приятная добавка, но нас заставляли ее есть, все-таки тогда уже задумывались о том, что в рационе должна быть омега-3. Для нормального функционирования сердечно-сосудистой системы важно поддерживать уровень оксида азота в организме. Наш организм сам вырабатывает окись азота, но с возрастом способность организма вырабатывать оксид азота снижается. Что такое оксид азота? Значит, окись азота – это иноогаз, это газ. Он не может не существовать, это сам организм начинает вырабатывать окись азота и улучшать кровообращение всех органов и тканей. Но с возрастом каждого человека, когда человек становится более взрослым, эта выработка оксида азота уменьшается. Плюс еще к тому, что мы становимся менее подвижными, да, не такими, значит, активными, как в молодости. Тем более она снижается. И самый низкий уровень оксида азота под утро у людей, значит, наблюдается. Именно поэтому ближе к 6 утра и случаются такие неприятные, значит, неприятные моменты, когда останавливается сердце, люди уходят из жизни как раз из-за инфарктов и инсультов. Конечно, окись азота со сбалансированным питанием и упражнениями специальными поддерживает нормальное кровоснабжение. И если когда-то и будет изобретен эликсир молодости, я уверена, что он будет создан на основе оксида азота, потому что именно этот продукт, который улучшает кровообращение ко всем тканям и органам. А вообще, как это работает? Дело в том, что когда у нас улучшается кровообращение, когда оно у нас подходит к какому-либо органу, поступают все полезные питательные вещества. И если кровообращение не очень, то мы недополучаем нужные питательные вещества. И кислорода тоже недополучаем. И происходит процесс окисления клеток и тканей. И называется это процессом старения. Но как же улучшить это кровообращение, если с возрастом оно все меньше и меньше вырабатывается? И на самом деле была дилемма, да, пока не вышел продукт, который был разработан нобелевским лауреатом, доктором Луи Игнаро, который, кстати, разработал
такую, значит, может быть, вы слышали, может, не слышали, Виагра, но надеюсь, что вы не слышали, надеюсь, это вам никакого отношения не имеет. Доктор Луи Игнаро всю свою жизнь занимался вопросами сердечно-сосудистых заболеваний. Всю свою жизнь он пытался найти продукт, лекарство, которое бы помогало останавливать заболевания сердца. И на сегодняшний день, как я уже говорила, что это убийца номер один в мире проблем сердечно-сосудистых заболеваний. Как раз его родители тоже умерли от болезни сердца и сосудов. Кстати, он еще написал книгу, можете ее найти в интернете, но она на английском языке, называется она «Нет болезням сердца». И вот по поводу Виагры, да, Виагра как раз и была им изобретена для улучшения кровообращения сердца. А как оказалось, что у Виагры есть стойкий побочный эффект, ну, я не буду говорить какой, с той целью она сейчас и используется, да. И компания Herbalife Nutrition помогла ему в этой теме, и у нас тем самым появился шикарнейший продукт Night Wars, который мы с гордостью обожаем, любим, используем. И на банке стоит даже подпись Нобелевского лауреата Луи Игнаро, если вы обращали внимание, кто уже начал использовать этот продукт, на баночке стоит его подпись. И что же содержит эта прекрасная добавка Night Wars? Она содержит комплекс аминокислот, который создан для защиты нормальной функции организма, нашего сердца и сосудов. Разработан, как я уже говорила, в сотрудничестве с Нобелевским лауреатом Луи Игнаро, содержит эллергенин, который способствует выработке оксида азота, играющего роль в циркуляции крови, поддержанию эластичности стенок кровеносных сосудов, оптимальному кровоснабжению сердца. L-цитрулин, который способствует более высокой концентрации эллергенина в организме. Таурин, который благотворно влияет на работу сердечно-сосудистой системы. Поэтому поздравляю всех, у кого есть эта прекрасная добавка, кто его может использовать. Это и есть секрет молодости, это и есть молодильное яблочко. И, кстати, биологически активная добавка не является лекарственным средством, и это такие пометки, которые нам нужно об этом говорить. Эти продукты должны в рационе быть у каждого человека. К сожалению, сейчас немножко тоже с этим продуктом есть небольшие сложности, да, не у всех он есть. Если, я думаю, что он обязательно появится в каждом доме, да. Думаю, что все это будет намного легче проходить, все трудности будут позади. Обязательно должен использоваться этот продукт. Ну и, конечно же, возвращаемся опять к тому, с чего начинали. Да? Обязательно из-за того, чтобы никаких проблем с сердечно-сосудистыми проблем сердечно-сосудистых систем с нами не произошло, нам нужно питаться сбалансированно. Всегда об этом нужно говорить всем, самим не забывать. Конечно же, это протеиновый коктейль Формула-1, который содержит все питательные элементы для нашего питания, да, для нашего организма. Все витамины, минералы, нутриенты. Сбалансированный прием, сбалансированная еда в стакане готовится за 2 минуты. Королева, Формула-1, королева нашего питания. В составе белок, который поддерживает сердце, а сердце – это мышцы. А мышцы, для правильного функционирования мышц нужен белок. И когда мы начинаем снижать вес, если мы на программе снижения веса, то если неправильно снижать, не добавлять достаточную норму белка, то будет снижаться мышечная масса. Но как раз этот продукт и создан для того, кто на программе находится поддержание своего веса, на программе снижения веса. Здесь полностью сбалансированный состав, поэтому и есть этот продукт в нашем рационе. И еще бы я обязательно в рацион для поддержания сердечно-сосудистой системы добавила кальций. К сожалению, в презентации нет этого продукта, но я думаю, что вы слышали, что кальций тоже нужен для правильного поддержания сердца и сосудов. Он участвует в сердцебиении, и при нехватке кальция нарушается ритм сердца. Если в нашем организме не хватает такого микроэлемента, как кальций,
то тем самым ритм сердца нарушается. Также нужно нормализовать водный режим. Также на презентации нет добавки такой, как CR7 Drive, но он тоже должен быть в нашем рационе для того, чтобы поддерживать прекрасную работу сердца и сосудов. Ну, это все, что я вам хотела рассказать о сердечно-сосудистой системе. Еще раз напоминаю, что сегодня вы присутствуете на группе поддержки. Это цикл полезных занятий, полезных тем для тех, кто хочет снизить вес, научиться его контролировать, улучшить самочувствие. И вообще, даже если у вас все в порядке и с самочувствием, с весом, значит, с энергией, просто нужно, вы узнаете побольше о правильном питании. И хотела бы поделиться результатами наших участников, потому что от использования сбалансированных продуктов компании Herbalife Nutrition все получают потрясающие результаты. Это будет видно сейчас на фотографиях. И есть результаты фото тела, фото, значит, фигуры до использования продуктов и когда в процессе использования продуктов, что с людьми происходит. Но должна заметить, что все результаты индивидуальны и зависят от приложенных усилий. Любые утверждения в отношении снижения контроля веса относятся, конечно же, к программе Herbalife Nutrition, которая включает в себя сбалансированное питание, регулярные физические нагрузки, упражнения, ежедневное потребление необходимого количества жидкости и достаточный отдых и сон. Это мой результат. Значит, на этой фотографии мне 35 лет. На правой фотографии мне... Это фото не именно этого года, но несмотря на то, что это фото не именно этого года, вес у меня всегда такой, плюс-минус пару килограммов, но я легко и комфортно на протяжении 8 лет использую продукты компании Herbalife Nutrition и легко и комфортно контролирую свой вес и объемы. Также на фото результаты моей мамы, которая улучшила свое самочувствие, поменялась в фигуре, поменялась в лице, избавилась от 12 килограмм лишнего веса. На этом фото вы видите моего супруга, который присоединился ко мне через год после того, как я сама начала использовать продукты. Он долго за мной наблюдал, но тем не менее, скорее всего, он увидел изменения в моем преображении и поддержал меня и присоединился, и тоже получил свой собственный результат. Сегодня его результат уже минус 12 килограммов и легко, комфортно удерживает свой вес и меняется рельеф тела. На этом фото вы видите результаты людей от использования в нашей линейке продуктов. Есть не только продукты для внутреннего использования, но и для внешнего использования. Как говорится, у нас продукты от макушки до пяток, да, все наше тело обогащено правильными продуктами, да, поэтому вы видите, как меняются люди, как меняется их кожа, как начинает она сиять, более становится здоровой, ухоженной, молодой. Это все косметика Herbalife Skin. Ну и, конечно же, внутреннее использование продуктов. Видите, как люди избавляются от проблем с кожей. Ну и, конечно же, хочется поблагодарить всех тех, кто сегодня присутствовал на нашем вебинаре, но я с вами пока не прощаюсь. Это не заключительный слайд. Хочется вам пожелать, чтобы вы на следующее занятие пригласили друга. И кто приглашает друга, то получает подарок, идеальный перекус, сытный, полезный и очень вкусный протеиновый батончик. Батончик имеет 3 вкуса. В одном батончике 10 грамм натурального белка, всего лишь 140 калорий. Это оптимальное сочетание белков и углеводов. Ну, для тех, кто станет амбассадором, а кто такой амбассадор? Это человек доброе сердце, это тот, кто пригласил 2 и более человек за собой, да? Это может быть друзья, семья, и получает статус амбассадор. А для амбассадоров у нас всегда красная дорожка, признание, поздравление и подарок от нашего проекта.
Также каждую субботу, если вдруг у вас на сегодняшний момент какие-то финансовые затруднения, ну и как раз это не повод огорчаться, а это повод как раз задуматься, и это время возможностей для того, чтобы начать развивать бизнес-компании Herbalife Nutrition. Не только получать результат, использовав эти продукты, да, но и рассказывать другим. А когда вы рассказываете другим, то у вас появляется возможность иметь дополнительный доход. Также вы можете на этом проекте, который проходит по субботам в 14:00 Москва, в Zoom, можно узнать, как стать консультантом здорового образа жизни, какие иметь доходы на частичной и полной занятости, ну и как построить уже не просто какой-то маленький доход, да, но построить бизнес компании Herbalife Nutrition. Также каждый вторник у нас цикл мероприятий, называется он «Академия успеха». Это специальный образовательный курс по вторникам с 18 до 20:00 в Иваново, на улице Почтовой, дом 15. Это для тех, кто проживает в Иваново, а для тех, кто не ивановские и в других городах, регионах и странах, вы можете присоединиться по ссылке, с которой вам поделится тот человек, который пригласит вас на это мероприятие. Как раз сегодня вторник, вы можете принять участие в Академии успеха. Что такое Академия успеха? Это интерактивный обучающий курс, который помогает вам овладеть всеми необходимыми навыками для успешного профессионального роста в деятельности консультанта по питанию Herbalife Nutrition. Академию ведут успешные спикеры, которые сами прошли несколько раз уже Академию успеха и делятся своими успехами. Ну и также хочется напомнить, или для кого-то эта информация прозвучит впервые, что 14 мая этого года с 10 до 13:30 состоится мероприятие, ежемесячное мероприятие, которое называется «Почему Herbalife? Почему сегодня? Почему сейчас?». Что на этом мероприятии вы можете узнать или услышать? Конечно же, вы узнаете о фактах компании, да, потому что есть слухи, а факты. А факты – это главное, в отличие от слухов. О фактах компании, о миссии компании, чем занимается компания. Вы можете познакомиться с людьми, которые получили прекрасные результаты от использования этого продукта. Вы можете сами после этого начать пользоваться продуктами, построить выгодный бизнес в партнерстве компании. Мероприятие потрясающее просто. Каждый месяц лидеры города, значит, они придумывают что-то новое для того, чтобы показать масштаб этого мероприятия, что в нашем городе все больше и больше людей задумывается о питании и о возможностях быть причастным к этой компании. Стоимость мероприятия 250 рублей, будет проходить в Иваново, улица Набережная, дом 9, конференц-зал гостиницы «Турист». Регистрация обязательно, регистрацией занимается, значит, Ольга Панина, ей вы можете переводить денежки и заявляться об участии в этом мероприятии. Ну и на сегодня это все. Значит, хочу напомнить для тех, кто сегодня не смог присоединиться к нашей конференции, к нашему вебинару, хочу напомнить, что у нас также проходит подобная группа поддержки по четвергам в 19:00. И если вдруг сегодня не получилось, то в четверг присоединяйтесь. Ссылочку попросите у того человека, который вас сегодня пригласил на этот вебинар. Всем желаю отличного дня, хорошего самочувствия, энергии, бодрости и всех благ. Спасибо.